сейчас это финансово стало невыгодно, то есть страна никаким образом не способствует тому, чтобы можно было развиваться да, в этом направлении. Да, но он, тем не менее, продолжает. Продолжает <связавшись> коррумпированную машину, которая уже пошла полным ходом. То есть он продолжает расхищать бюджет, который идут на военные дисциплины. Собственно, уничтожает военные дисциплины, таких, например, как парашютное многоборье. Еще есть... а вы пришли домой? Мы? Ну, собственно, это немножечко такая... Бородийная акция, чтобы обратить внимание общественности на таких вот, как Дмитрий Булат. Потому что сейчас все внимание обращено на Донбасс, на Восток, где идет война, где гибнут наши ребята. То есть и пока внимание людей обращено, кстати, на Путина и на Россию тоже, а почему-то закрывают глаза на наше собственное украинское правительство, на таких вот, как Дмитрий Булат, которые хозяйничают здесь, расхищают бюджет уничтожая военные дисциплины и так далее. То есть как они могут там воевать и гибнуть, пока здесь происходит такой, куда в такой Украине. Назвите? Да? А Екатерина Кабко, организация Кобуко. Уха Булатова. это Сашанова вот у первая наша депутатная ну, так сказать, наша первая жертва, которую мы выбрали. Почему? Потому что э, тот беспредел, который творит чиновник, он просто не влазит ни в какие рамки. Э, вот. э, спорт реально начал загнивать. Как бы он и до того не особо расцветал, но сейчас э, все деньги возможные, которые раньше вытягивались по копеечкам, отдавались на те или иные виды спорта, сейчас идут исключительно в карман. То есть, э, допустим, человек дает пресс-конференцию, да, и рассказывает о ней, что он... Э, ну, Майдану, как вы знаете, дали премию, да, 100 тысяч долларов, кажется. Вот. И человек на пресс-конференции, в эфире рассуждает о том, как надо потратить эти деньги на АТО, к примеру. Но в то же время он покупает квартиру в центре Киева, которая стоит 2 ляма, 2 миллиона. Вот, то есть, ну, все, что он говорит, оно абсолютно нецелообразное, не не вот, и человек врет, причем врет не краснеет. То есть журналисты разоблачили, допустим, его путешествие в Доминикану, да, он там опирался до последнего, да нет, я был на лечении, в конце-таки он говорит, да, я был. И это все ему сходит с рук. Таких случаев, на самом деле, очень много, и это наша первая пилотная, так сказать, акция, вот, мы на этом не остановимся. В принципе, мы как? Мы поддерживаем всеобщее народное... Э ополчение иллюстрационное, да, то есть по выкидыванию э, людей, которые чиновников, которые подпадают под иллюстрацию в мусорные баки, но мы считаем это недостаточно действенным. Хотя мы этот способ не откидываем, и мы берем его во внимание, возможно, в будущем, в ближайшем будущем. Ну, вот, собственно, такой, такой у нас, так, такое, такое у нас движение. Пожалуйста, спасибо вам большое. Мы дадим эту запись к новости. let's see